Когда аденоидная ткань воспаляется, она начинает вырабатывать слизь. Чаще всего она воспаляется от вирусной инфекции первоначально. Слизь появляется, в носу ее может не быть, она, как правило, стекает вниз. Как правило, первая симптоматика – это кашель, это храп, ротовое дыхание, из-за того, что они начинают перекрывать носоглотку и мешать потоку воздуха. Ребенок не может через нос вдохнуть, поэтому открывает рот. Дышит через рот, соответственно, появляется еще и храп из-за этого.